Привет, я Эля, а это Тесси, и с ней мы вместе ведем скетчбук. Этим летом мы с ней катались по разным местам и рисовали. На улице она вела себя хорошо, не убегала, ходила рядом. И если мы с мужем отходили, мяукала и тык-дыкала к нам. Но помочить лапы в болоте она все-таки успела. Вот такие быстрые скетчи у меня получились, по сухому и по мокрому. Утку поймать не удалось, вода оказалась мокрой. Все, всем пока!